Дорогие друзья, с этой коронной фразы мы всегда начинаем наши репортажи. И сегодня у нас в гостях удивительный человек, который потряс Одессу своим талантом, своим креативным мышлением и вообще своим удивительным образом, Алексей Руденко. Алексей Руденко ворвался в нашу жизнь как вихрь, с морем идей, с идеальными проектами, с яркостью, которая свойственна, наверное, только молодости, и, конечно же, увлек нас всех за собой. У него удивительные проекты. Вот, Алексей, здравствуйте. Здравствуйте, очень рад наконец-то здесь оказаться. Прекрасная атмосфера, прекрасная обстановка. Это тепло от общей обстановки, тепло от камина. Я хотела, чтобы вы с нами поговорили немножко о том великом проекте, который называется «Международный», который входит в программу ЮНЕСКО, литературный город Одесса, город ЮНЕСКО. Да, Риточка, спасибо за такой вопрос. Действительно, сейчас идет подготовка к крупнейшему. Это первый международный фестиваль, который приурочен к празднованию Дня поэзии, который будет 21 марта. И, как известно, с 2019 года, в конце 2019 года, Одесса наконец-то получила этот самый статус литературного города ЮНЕСКО. Это заслуженный абсолютно статус. И у Одессы огромное наследие, прекрасные творческие люди здесь. А потенциал какой, да? Главное, да. То есть, что самое интересное, где-то вот в какой-то момент есть ощущение, что вот эта вот волна, она немножечко сходит вот в сторону литературы направленности. И сейчас есть прекрасная возможность как раз, на мой взгляд, изменить вот этот общий тренд, и чтобы творцы, поэты, чтобы смогли наконец-то, так сказать, чувствовать себя комфортно, да, потому что для того, чтобы творить, с одной стороны, естественно, надо испытывать постоянно неудобства какие-то, должно быть... Страсти, мордасти. Да, что-то должно быть с внешним миром связано, такое, какие-то конфликты должны происходить внутреннего с внешним. Поэт сам знает, о чем говорит. Но при этом, конечно, хочется, чтобы эти прекрасные творческие люди, которые все больше и больше появляются в моей жизни, в большем количестве, одесские именно творческие люди, чтобы о них как можно больше узнавали не только в Одессе, хотя и с этим проблема. Даже в Одессе немногие знают фамилии некоторых прекрасных писателей. Но чтобы весь мир должен знать, слышать, понимать, что есть такой город Одесса, что это культурная столица не только Украины, что это культурная столица Европы, возможно, мира со временем. И очень хочется к этому подойти. Весь потенциал для этого есть. То есть не зря Одесса – это одна из столиц юмора. Их всего, если я не ошибаюсь, 5 или 6. О, да. А это же самое высшее. Что такое юмор? Это высшая степень когнитивной деятельности, между прочим. Это уже заговорил в нем врач. Ну, я вам скажу, если мы вернемся сейчас к той теме международного фестиваля, то я, конечно, рада сообщить, что мы все-таки влились в этот прекраснейший проект, который нас заинтересовал с первого момента. И, конечно же, мы будем его и партнерами, и меценатами в некоторой степени, так же, как и сделал это наш друг Перуцкий Александр, предоставивший театральные площадки. Мы хотим сказать, что здесь каминный зал будет встречать друзей, поэтов из разных стран. Мы им покажем Одессику, Одесский дворик, то очарование Одесского дворика, которое сохранено при планировке этой галереи и при планировке этих помещений. Оно, конечно же, не оставит равнодушным никого из наших иностранных гостей. Ну, а та площадка театральная, которую предоставил Александр Перуцкий, уже позволила вам проявиться и как актеру. Немножко расскажите о своих спектаклях. Хотелось бы еще к Дню поэзии буквально пару слов. То есть, во-первых, вам огромная благодарность за то, что принимаете такое активное участие и некую помощь оказываете в подготовке. Поддерживаем. Да, безусловно, это очень важно, потому что, опять же, в 2019 году получен статус, а 2020 год он проходил так как-то... Не было возможности проявить себя городу, потому что... Мы присматривались. Да, мы ждали. У нас столько много обманок, что мы уже привыкли лучше посмотреть. Но когда мы увидели, что да, это не обманка, что это прекрасно, что за этим стоит наша замечательная Татьяна Юрьевна Маркова, наш департамент, наша мэрия, конечно же, мы включились со всей души. Абсолютно точно. И Татьяна Поэтому Юрьевна, фейерверки будут. То есть, что касается самого Дня поэзии, это мы отмечаем в рамках литературного фестиваля «Музыка слова», музыкальный литературный фестиваль, который давно еще был в программе Департамента культуры и туризма. И вот как раз приурочено к этой дате можно сделать такой интересный фестиваль. То есть Татьяна Юрьевна нам очень сильно в этом вопросе помогает. Она всех нас поддерживает, это удивительная
Удивительная личность, спасибо отдельно, яркая. да, ей. Вот. И то, что касается международных гостей, то есть Риточка готова даже помочь там с Конечно, с размещением, провести безусловно. какие-то мероприятия здесь, это тоже У нас огромная есть опыт с поддержка. художниками, правда, но поэты у нас тут бывали тоже. Мгм. И я как-то бывал тоже. Гриновский фестиваль у нас очень многих всколыхнул, и мы имеем опыт такой движухи творческой. Поэтому с удовольствием примем участие и в этом проекте, тем более, что в этом проекте будут участвовать и молодежь, и серьезные наши мэтры от поэзии, которые действительно, можно сказать, не имели возможности себя в полной мере проявить, хотя большое спасибо и нашему чудесному Голубовскому Евгению, он делает постоянные встречи «Зеленой лампы», буквально, я не знаю, откуда он находит столько сил и энергии, нашему Игорю Потоцкому, который проводит свою студию «Поток», и это все вот какие-то такие, знаете, тонкие маленькие ручейки, которые дают все-таки надежду той реке поэзии, которая протекает через Одессу, не иссякнуть. Да, только вчера, кстати, была встреча «Зеленой лампы», и спасибо огромное, естественно, Евгению Голубовскому за то, что он это делает. Ну, это человек-легенда. И вот что бы хотелось сказать, я хотел маленькое, если позволите, стихотворение, посвященное всем творческим людям в Одессе. Ну, конечно. Я вот недавно, буквально на днях написал, очень сильно обеспокоен тем, что многие творческие, прекрасные люди не могут просто развиться, как-то донести до других свои творения, просто из-за некоторых финансовых там сложностей или прочих проблем. И рассуждал... Психологических сложностей, это тоже много. Безусловно, да. И вот как раз те, кто дает площадку для их выступления, чтобы можно было проверить на публике свои стихи, это очень много для них, конечно. То есть мы начинаем всегда, я вам открою маленький секрет, как мы граним алмазы и превращаем их в бриллианты. Сначала должна быть обстановка друзей. Узкий-узкий круг, где-то у себя на кухне. Потом с кухни переходят кому-то в гости. В гостях появляются 2-3 человека чужих, но тоже друзей. Потом приходят вот где-то вот так вот в каминный зал, в дом Рериха, такие небольшие камерные залы. Конечно. Конечно. К Перутскому, и там уже идет обкатка более серьезно. Так после этого уже на волне того, что уже человек попривыкает и к количеству людей в зале, и к разговорам, и к каким-то там отношению к своей поэзии, и он уже начинает себя чувствовать более уверенно и выходит на большую сцену. Вот для нас это очень важно, и очень важно, что вы этим тоже занялись. Как беременность такая, и роды, да, то есть это созревает, и в какой-то момент выходит, ну, от врача, да, это во мне врач, как вы сказали, заговорил. И вот такое посвящение творческим людям хотел прочитать. Мы однажды крепко заснули и забыли свое имя. Чтобы вдруг докопаться до сути, надо действовать вместе с ними. С теми, кто заряжает пушки, а оружие – это грифель, направляя в глаза и уши ваши прозы свои и рифмы. С теми, кто создает картины, по местам расставляя ноты. Они все с нами непрерывно, только каждый из них ненадолго. Самое время направить финансовые потоки туда, где жизнь, оттуда, где смерть, где правят балом война и наркотики, туда, где чисто, где яркий свет. Мы не фанатики, не невротики, читая, выглядываем из-под век и видим движение с переворотами частей явления человек. Чтобы вспомнить природу света, нам достаточно просто слышать. Мы назвали домом планету, только дома гораздо тише. Тише, тише. Очень серьезное стихотворение такое, неоднозначное, я вам скажу. У нас когда-то проводил свои конкурсы Олег Барушка. Вы знаете, такой, можно сказать, скандальный вариант поэтический, потому что он позволял и даже где-то провоцировал такую поэзию, ну, скажем так, на грани и за грань. Поэтому она не всем нам приемлема. Сторонник того высокого слога, который держит уровень менталитета и искусства, и который перейдет через века. Вся мишура уйдет. Но то, что в ваших стихах такая глубина и трагизм, показывает, что вы мыслящий человек и что у вас страдающая открытая душа. Это очень важный фактор. Я бы хотела немножечко, чтобы люди узнали, кто же такой Алексей Руденко, который взорвал
сообщество творческой Одессы, которого все уже любят, принимают и который появляется в самых неожиданных местах. И последняя из них это была встреча без галстуков, которую организовал Владислав Лишец, или да, как фамилия? Чудеснейший молодой бизнесмен, который, побывав у нас здесь, поделился своими потрясающими идеями, а мы поделились с ним своими потрясающими идеями. И, кстати, насколько прекрасно было ощутить, что люди объединяются. И вдруг в этой среде, совершенно не творческой, я вижу на фотосессии чудесного Алексея Руденко. Человек, который посещает разные абсолютно слои, бывает в разных абсолютно местах. Кто же он такой, этот Алексей Руденко? Немножечко о себе. Ну, по образованию я врач, с детства как-то меня интересовала очень, ну, вот как вы сказали, глубина некая. И почему пошел в медицинский институт? Потому что очень интересно было разобраться, почему у одних людей все хорошо, они здоровы и с телом нет никаких проблем, какие процессы на это влияют, за счет чего происходят какие-то изменения. Занимался очень много спортом в детстве. А к психологии пришел? К психологии? Через вот эти вопросы все. Задела это психология? Конечно, конечно. То есть я вот как раз хотел сказать, что в детстве я когда активно занимался спортом, и мне интересно было пойти в медицину, вот в направлении травматологии. Но по мере изучения материала я понимал, что глубина, она скрыта еще глубже. Это психика, это психиатрия, психология, какие-то пограничные состояния. И стал активно изучать, конечно, психологию, клиническую психологию непосредственно. Большие успехи были, думал даже диссертацию писать на эту тему, ну, в этой области, так скажем. Но... Как же вас повернуло вдруг на такое творчество? Вы писали стихи с детства? Они рождались? Дело в том, что с детства я действительно увлекался поэзией. Это я вот сейчас вспоминаю уже. То есть из литературы мне в первую очередь поэзия была интересна. Абсолютно разных авторов, то есть там и классиков, и каких-то достаточно малоизвестных, ну, фамилии называть не буду, чтобы да, сейчас никого не много, обидеть ни в коем случае. Да, и как-то со временем я стал это забывать. То есть оно стало уходить. Я ушел в медицину, я ушел в какие-то бизнес-процессы, связанные с медициной. И каким-то образом, когда, я просто помню прекрасно этот момент, я стоял в этой ужасной московской пробке больше 3 часов, и не знал уже, чем себя занять, уже там все звонки необходимые по работе сделал, уже переслушал свою там любимую музыку, уже все записи проверил. 3 часа, это серьезно, да. Это очень большое. И вдруг понял, что почему мне не написать сейчас стихотворение какое-то. Ну, потому что я давно не писал. Думал, почему мне не сделать просто сейчас что-то такое интересное, творческое. И пробка рассосалась. Пробка не рассосалась. Я еще очень долго стоял в пробке, и я успел написать действительно первое свое стихотворение после большого перерыва, которое я записал. После этого я подумал, почему бы не записывать их. Я даже не думал, что я буду это транслировать где-то, ну, на для публику. себя. Да, больше для себя, там, для близких совсем так друзей. все начинают, кстати. Ну вот, и стал записывать просто свои мысли, свои стихи. И раз, что-то стало рождаться, я смотрю, вроде получается, и стал это развивать. И потом, уже когда я переехал, это было как в преддверии переезда в Одессу, и когда я уже вернулся в Одессу, здесь у меня прям полилось. То есть там оно как-то пробивалось, здесь это просто полилось, и находясь в Одессе, я уже не мог этим... Ну, Одесса это такая благодарная почва. Не поделиться, да, так что действительно... А вы одессит московского разлива? Да. Как хорошо. У меня такие пару строков. Одесса – это дерево жизни, питает нас живительным соком, а мы ее опавшие листья, нас беспокойный ветер бросает, зимой нас запирает в квартиры, а летом выгоняет на пляже, кидает на высокие волны, а иногда в партеры театров. Как хорошо. Вот такой отрывочек из стихотворения про Одессу. Замечательно. Я вам скажу, что мы вас открыли для себя как поэта, очень яркого и интересного. Сейчас стартовал недавно проект «Родная мова», родной язык, да? И мне очень было отрадно и приятно, что задействованы все библиотеки города. То есть не просто какая-то одна библиотека и одна площадка, а все библиотеки города, которые долгое время стояли на грани. Закрывать их, не закрывать, очень многие библиотеки закрылись. Некоторые, ну я вам скажу, чудом живут на минимальных зарплатах, люди на своем энтузиазме держат эти библиотеки на плаву. И вот в это воскресенье мы, кстати, встречаемся еще в одной библиотеке. Встреча проходила в Ивано-Франко, замечательные приветствия, и мне, ну как сказать, для меня было особой честью
открыть ваш проект своим стихом, и стихом на русском языке, потому что я-то одесситка, и, конечно, это мой родной язык. И, безусловно, я очень признательна людям, которые подчеркивают, миротворчески подчеркивают важность уважения к каждой культуре, каждой национальности. И там звучали стихи и на болгарском, и на польском, и на украинском, и на русском. И это было настолько, и на французском, и на английском. И это было настолько замечательно. Я вам скажу, что у нас есть еще итальянское общество в Одессе. И это все Одесса. Поэтому следующая встреча в следующей библиотеке. И вот так вот хорошим, приятным моментом, веером вы буквально даете библиотекам вторую жизнь. Будут ли они участвовать в международном очень проекте? Приятно то, что вы говорите, меня это точно так же беспокоит, и хочется как-то туда что-то вдохнуть, я не знаю, то есть своими... Получается. Спасибо большое, что все поддерживают. Все поддерживают. Очень поддерживают, и видно, что это действительно что-то важное, и это надо делать. То, что касается Международного дня поэзии и литературного фестиваля «Музыка слова», который пройдет, напомню, с 19 по 21 марта. Более подробная информация. Будет позже. В ближайшее время будет пресс-конференция с Татьяной Юрьевной, и там мы уже всю программку расскажем в деталях, естественно. Вот. А то, что касается библиотек и жизни города в этот период, да, в каждой культурной такой точке города будет что-то проходить, какое-то мероприятие, приуроченное вот к этому фестивалю. И хочется сделать, чтобы весь город жил этим фестивалем. Понятно, что сейчас еще есть некие карантинные вот эти ограничения, которые нас немножко ограничивают, но и мы в этих условиях все равно справляемся. Одесса, да. А то, что будет в дальнейшем, хочется, чтобы этот фестиваль с каждым годом только набирал обороты, и все шансы для этого есть. И со временем, я уверен, весь мир будет говорить, вот скоро в Одессе проходит очередной международный фестиваль «Музыка слова», и будут огромные делегации сюда отправляться. И это будет еще до открытия такого пляжного сезона. И очень Главное, сильно... чтобы прошел карантин. Конечно, мы все надежды на это возлагаем. И вот «Зеленая волна», которая была предвестником вашего фестиваля, и которая буквально на зеленой волне, этот фестиваль, как на волне удачи, пошел в пространство Вселенной, и смотрите, сколько у него уже поклонников, и сколько у него участников и друзей. Это очень важно. Хочется поблагодарить вас за то, что вы тоже делаете такую работу по поводу фестиваля «Зеленая волна». Огромное спасибо от всех одесситов, от всех творческих людей. Да. И если пригласите, с удовольствием приму. Но я вам участие. скажу, что с Голубенко, с Голубовским, извините, Голубенко тоже у нас есть чудесный поэт. Я очень надеюсь его затащить на следующее наше заседание по библиотекам. Было бы Евгений здорово, Голубенко, удивительный певец одесской природы, это как Есенин Одессы. Ну, мне бы хотелось о другом сказать. Да. Евгений Голубовский, вот этот Чуковский фестиваль, и весь его замечательный состав, я знаю из него только Наиля Муратова, замечательную Любовь Купцову, ну и, конечно же, там очень много людей, которые действительно работают над его созданием. Это одна из вех, это одна из площадок, которая будет как в радость, наверное, всем и пишущим, и читающим людям. А ваша деятельность, помимо той поэтической волны, которую вы всколыхнули, поддерживаете и очень интересно, так сказать, представлять будете, наверное, в Европе, как представитель ЮНЕСКО, мне бы очень хотелось, конечно, чтобы вы знали, что Алексей прекраснейший актер. И несколько спектаклей уже вышли, а несколько еще готовятся, и предлагаются разные площадки для их воплощения. Но пока расскажите хоть о некоторых ваших находках вот в области театрально-сценического искусства. Правда, очень важно. Я тоже думал, что совсем ни слова не сказал по поводу наших творческих продуктов. Во-первых, за это время с прекрасной командой, это Юлию Борзу, которая, ну, помимо того, что она великолепная поэтесса, актриса, безусловно, она большую часть времени проявляла себя как певица, у нее прекрасный голос. Мы этого даже не знали, я с ней впервые увиделась вот в Ивано-Франковской библиотеке. Да, она, кстати, финалистка «Фабрики звезд», то есть она достаточно большой. У нее хороший вокал выходит. У нее вокал просто волшебный. И также надо отметить молодого очень композитора Романа Некрасова, с которым мы познакомились около 1,5 лет назад.
и настолько стали сразу же понимать друг друга, да, то есть у меня рождались какие-то стихи, которые я видел, что можно положить на музыку, и он это очень тонко чувствовал, и сразу же рождалась вот такая синергия у нас во взаимодействии, и мы стали проводить творческие вечера в театре Перутского, о котором говорили уже, спасибо большое Александру за то, что он изначально поверил в наше творческое направление, очень много дал нам возможности понабивать шишки, так сказать, на этом пути. Вот. Александр сам очень хороший режиссер, и, безусловно, молодая команда, которая вдруг неожиданно влилась в его театр, для него была очень даже симпатичным и интересным испытанием на прочность. Да, то есть мы стали с ним хорошими друзьями, как я считаю. И партнерами. И партнерами, безусловно. Вот. И мы пробовали проводить, значит, эти творческие вечера поэтические, а в дальнейшем у нас родился спектакль, который называется «Ночь». Мы сейчас его регулярно показываем. Больше мы показываем его на Канатной 71, но будем и в других местах, естественно. А вас сейчас пригласили в «Золотой дюк», это тоже где-то какая-то театральная площадка? Смотрите, есть такое заведение «Золотой дюк», небезызвестный караоке-клуб, который на Приморском бульваре находится. Дворец моряков, наверное? Да, и мы недавно там делали такой, небольшой у нас был вечер в рамках другой программы, другого творческого человека прекрасного, Вадима Силина, я тогда упомяну, и мы у него выступали как в конце программы, и понравилась действительно и поэзия наша, и музыка, и пригласили хозяева провести там спектакль «Ночь», так что мы сейчас пока по датам я не могу сказать, но в ближайшее время какая-то более подробная будет информация, потому что сейчас мысли все заняты все-таки подготовкой к Международному дню поэзии, в рамках которого тоже можно будет посмотреть спектакль «Ночь». Это будет такое. Кстати, очень многие поэты немножко рисуют. Очень многие поэты немножко поют. Вот как мы узнали о Юлии, я этого не знала, и она не немножко, а хорошо поет, оказывается. И мы сможем их услышать и на этом фестивале. Да. И для этого мы используем и наш каминный зал, и можем их услышать, и лучших из них пригласить на Международный Гриновский фестиваль «Алые паруса». Таким образом, один международный проект даст волну и какой-то стимул поучаствовать еще где-то и открыть талант. И все это для города, и, как сказать, один фестиваль, второй, третий, четвертый. И хочется, чтобы вот Одесса постоянно жила вот этими творческими продуктами, и все для этого есть. Вы даже не поверите, вы говорите про то, что многие поэты там поют, рисуют. Вот рисовать я всегда мечтал, кстати, но вот пока не У нас есть чудесные учителя. Да, я надеюсь, что в ближайшее время, раз я уж в себе вот это открыл направление, почему бы не попробовать что-то в сфере другого искусства. Смотрите, каких людей сюда приводит Бог. Люди умеют пробовать себя в совершенно неожиданных для себя даже каких-то новых направлениях. И тем более развивать в тех, которые сам Бог велел развивать. То есть вы говорите, что многие творческие люди, помимо того, что там, занимаются одним каким-то творческим направлением, также свойственно поэтому рисовать или петь. И вот хотел сказать, что, как ни странно, вы не поверите, у нас есть даже музыкальная группа своя, Talia Dirt and Dreams называется, у нас в составе сейчас полная команда, и некоторые музыкальные программы мы тоже в ближайшее время будем показывать обязательно в городе. Ну так и мы вас приглашаем к камину. Супер. Это очень красиво и здорово будет. Супер, с удовольствием были бы рады здесь что-то презентовать. Так что спасибо большое. Ну что ж, вот сейчас мы уже и подходим к концу. И, конечно же, напоминаем, что в студии «Ракурс» с нами сегодня был удивительный молодой поэт, режиссер, актер, организатор, великолепный, интересный человек Алексей Руденко. И до новых встреч!